Ніжка в українському шоу бізнесі та найбільше серце. Задяки їй в українському шоу бізнесі з'явилось багато артистів. Наталія Могилевська сьогодні у моя профешн». Ексклюзивно у «Моя Дявушка Блонда дізнається про все з життя Наталії Могилевської. Дівчата з Ріал О покажуть, як завести себе з півоборту. Аліна Островська розкриє секрет коронної страви своєї наставниці. Пахніть любові. А Настя Востокова приміряє топ 3 луки в стилі Наталії Могилевської. Наташ, я очень рада, что ты сегодня в моя Profession. Это очень долгожданная встреча, поверь мне, для моей команды и для меня лично. Ну и, конечно, сразу хочу тебя спросить, твой супер сингл, твой хит. Я завелась, останови меня. Это же не просто ты так. завелась? Я завелась, я уже очень сильно завелась. Почему ты решила, что ты войдешь в новую свою творческую жизнь именно с этим синглом? Значит, что-то интересное происходит в твоей личной жизни. Э -э жизнь, она всегда происходит по спирали. Я действительно последние годы провела в грусти, в размышлениях, в разочарованиях. Мне не нравилось ничто. Выяснилось, что ни слава, ни популярность, ни один из самых красивых мужей в стране не сделали меня счастливой. И я все остановила в какой-то момент, сказал «стоп» и размышляла. Mm. Что происходит? Почему я несчастлива? Почему мне не хочется петь? Почему я перестала любить музыку? Почему меня не радуют листья деревьев на улице? И для этого я достаточно, в общем-то, я закончила э, институт по курсу как бы счастливой по факультету. Я занималась очень многих педагогов, мне было интересно получить новые знания. Это такой, знаешь, был курсы повышения квалификации, которые закончились в Индии йогой, э, потрясающими озрениями и Скажу тебе честно, я была готова ко всему. Я была готова уйти со сцены, я была готова поменять все, включая страну. И жизнь вернула меня в Украину. Так получилось, что всех своих лучших учителей я встретила именно здесь. Я поняла, что это знак, и я поняла, что моя популярность – это огромный ресурс, потому что за все это время у меня было плохо все, включая мою фигуру. Но единственное, что всегда... Было очень хорошо, где было много любви и жизни. Это были мои концерты. Концерты проходили, несмотря на полную депрессуху, всегда очень классно. И я поняла, что это и есть мой ресурс, это и есть моя жизнь, и я должна вернуться. проснулась и хочешь поднять себе настроение и завестись с полуоборота, мы подготовили для тебя три танцевальных рецепта, которыми с нами поделилась наша наставница Наталья Могилевская. которым нас учит Наталья Могилевская, это полюбить себя такой, какая ты есть. И если ты научишься любить себя лохматой, немножко заспанной, то у тебя будет всегда прекрасное настроение. Но если вдруг ты проснулась, тебе надо его поднять, подходи к зеркалу, посмотри на себя, возрадуйся, какая ты классная, и начни танцевать. Ну, наверное, всем известно чувство волнения и мандража перед тем, как прийти на ковер к своему директору. Для того, чтобы почувствовать себя увереннее, мы становимся на правое бедро, выключаем колени, очень жимно, максимально уходим на правое бедро и ручку левую выставляем перед собой, вот так вот. Замираем на пару тактов в такой позе ощущаем собственный стержень и потом с ударом четко-резко меняем позу и перебрасываем руки наверх. После этого у нас идет волна. Сначала подаем голову вперед грудь и медленно рисуем волну, доходя бедром снова до крайней точки. Руки обязательно должны быть прямые, а потом мы делаем 5, 6, 7, 8, ведем руки по себе и доводим до позиции ⁇ Я хозяйка ⁇ Положение. Тож, якщо ви хочете відчути себе хазяйкою обставин, цей танцювальний рецепт для вас. Обов'язково додайте до нього музику, яка надає упевненості в собі. Якщо ви хочете на романтичну волну Предлагаю вам повторити ці розковані движения. Важно зробити волну в начальний танц. А волна у нас на самом деле начинается от пяток, то есть отталкиваетесь ногой и плавно, как пантерки, двигаете тазом. Есть, потом смена ноги, вторая смена. Такой плавный стиль важно делать тоже плавно, красиво, как вводить в гипноз. Первая, четвертая, раз, два, три, четыре, смена ноги, раз, два, три, четыре, смена ног. и такое плавное движение головой. То есть важно взять резко и плавно. Очень красиво смотрится романтичная хореография, когда она сделана на контраст. Поєднання сповільнених та різких рухів – ідеальний рецепт для налаштування себе на романтичний лад. Реалпо танцуй как группа Реалпо, и у тебя будет всегда отличное настроение. Я нашла фотку, где тебе Боже Здесь... мой, 19. 19, да? <laughs> Это 97 -й. Сейчас 2017 -й. Где разница между тобой этой девочкой? И тобой девочка, которая сегодня. Тогда в юности я была чеком с открытым сердцем. Я была очень открыта, я была очень живой, любящей. Потом шоу-бизнес, все эти условия, продюсирование, огромное количество проектов, суета, в которой ты не высыпаешься, живешь, и уже вот правда все равно, как проходит твоя жизнь, ты просто ну, как бы как, как будто лишь бы выжить, знаешь, Нет. лишь бы дожить до следующего понедельника. И сердце оно закрылось, и все было. Но не было вот этой любви, которая была тогда в 97-м. Мне все равно, сколько мне лет. Я хочу быть такой же счастливой. Я хочу любить, я хочу желать. Вот там у нее горящие глаза. И мне очень хочется верить, что сегодня у меня горят глаза. Не меньше Есть определенный mm -hmm. набор качеств, который дается каждому из нас. И ужасно, что мы в юности умеем любить, yeah, yeah, и мы помним, yeah. какими были первые поцелуи, какими yeah. были первая музыка, которую мы слушали в машине. А yeah. потом со временем все, вот, как знаешь, любовь с мужем. Она сначала вот, ну, потрясающая, yeah. да, а потом... <связывая> и вот мне казалось, что это состояние, его можно вернуть. Она живет где-то глубоко внутри меня, но только что-то вот в жизни закрыла. Вот. И я, собственно, на это и потратила время, чтобы стать вот такой же девчонкой. Имею прекрасное тело, Избавившись от лишних эмоций и не только эмоций. Килограммов? Да. да. Спасибо, что ты это сказала. Но ты же сейчас и преподаешь, и учишь уже э, других людей. Когда я поняла, что я очень много стала болтать на концертах, я понимаю, люди купили билеты uh -huh. для того, чтобы слушать песни. Uh -huh. А почему я там разговариваю? Но есть люди, которые говорят, Наташа, ты там интересные вещи открываешь, там что-то мне стало понятно, ты говоришь так, что я верю, мне хочется пойти там в эту сторону и так далее. Я подумала, надо разделить. Mm -hmm. То есть теперь концерты я пою нон стоп, песни, а, танцы, без... музыка, да, и минимум болтовни. А болтовню все вынесло за пределы. Mm -hmm. И это отдельная э, твоя. Ну скажем жизнь, так, скажем. Я не стала э, там супер, наверное, учителем. Я ничего в этом не понимаю. Но я стала счастливым человеком. Я знаю, как родиться заново. Mm -hmm. И не только в этот раз. Э, рождение новых в моей жизни, когда я разбивалась в ноль, теряла все деньги в весь успех, теряла вообще все возможности развиваться и разбивалась в хлам. Mm -hmm. Так было ну раза три точно. Я знаю, что такое восстать заново. Это очень, эм, очень важное знание, очень важное умение, особенно сегодня во время кризиса. Поэтому я готова поделиться тем, что, как это было для меня. Если кому-то это будет полезно, я буду счастлива. Далее у «Моя профессион» Наталья Могилевская про ставление до здоровой ежи. Я по-прежнему люблю вареные сосиски. Та про властные продюсерские секреты. На женщину лучше всего работать. Ах, ты красавица. Ты Сегодня я буду готовить для Наташи Могилевской. Ее одно из любимых блюд. И к моему страху я даже не представляю, как его приготовить. Она даже угодить. Народне артистки, Понимаешь? я думаю, в этом ми сьогодні тобі поможем. Андрій Кучерявий шеф-повар. Досвід роботи 15 років. У ресторані провінційної французької та сучасної української кухні він постійно експериментує улюблений вислів створення нової страви робить більше для щастя людини ніж відкриття нової зірки. Это будет панир со шпинатом. Будешь готовить, ты это будет для тебя такой некий мастер-класс от меня. Наша задача сейчас искупать в горячей ванной шпинат. Спа это спа для шпината. Да, все верно. Ну, У нас это называется бланшировка. Для этого нам нужно просто окунуть в кипящую воду шпинат. То я что сейчас бланширую? Бланширую. Я бланширую. Наш шпинат готов. Мы его достаем в лед в лед его. Это очень важно. Вот видишь, цвет такой остался, Между как будто свеженький. Лед. Между мной и шпинатом. Лед. Этот цвет, кстати, в этом году в тренде, если что, такого ну, вот так, зелененький. Ну, мы каждый год в тренде. Мы вообще диктуем моду. Класс. Мы соединяем все специи, где нужно хорошо постараться растереть это вот прям в пасту. Пасти нужно немножко побыть одной. Подышать, да. Сейчас Хорошо, мы перебиваем да. шпинат. Так. Класс. Давай добавим пастельного не только цвета а и вкуса, добавим немножко авокадо. Сам по себе маслянистый, он добавит нам мягкости в этом шпинатике. Закладываем обратно сюда. Авокадо? Да. Иди туда к шпинату. Добавляем ореховое масло. Помешиваем ее, ага. размазываешь, да? И ждем, вот именно, чтобы она чуть-чуть начала прихватываться. Специи все откроются, перчик откроется. Просто бомба. Тихонечко вот так вот. Соединяем. Крупным куском. Режем сыр. Закладываем его опять сюда. Вот такие прям большие да? Вот такие, да. И теперь. Сливки. Вот как красиво, как картина. И добавим немножко души. Для этого дела. Сольки. Сольки. Что, Я думаю, все, все этого да? достаточно, да. Они уже все подружились. Сейчас мы это все выкладываем угу. на вафельку. Немножко выпрозонируем, чтобы он был с воздухом. Я все-таки мешаюсь, добавлю от себя немножко семян подсолнечника. Я надеюсь, что я угодила Наташе Могилевской. Это действительно одно из ее любимых блюд. И я сейчас расскажу, насколько оно прекрасно. <плес> Может быть, я не расскажу. <с put> <плес> Потому что вкусно. Хочется больше жевать, чем говорить. Мне кажется, что тебе достаточно одного да, кусочка. <плес> Блин, я так хотел попробовать, не -не -не. и все. Ты еще приготовишься много раз, а я... Я, пожалуй, поем. Все, все, для вас, все для вас. Самая любимая еда твоя, Наташа? Как бы я не знавала, лучшие рестораны мира, гостиницы, кухня, мишленовские повара. Mm. Mm. И мама у меня была шеф-поваром потрясающего ресторана. Я по-прежнему люблю вареные сосиски. Ну, вот. И у меня теперь трагедия. С тех пор, как я стала вегетарианкой последние несколько лет, у меня нет сосисок. Даже это решили. Есть эко магазины, я не помню, как он называется. Они придумали сосиски, которые из тофу или из сейтана. Это заменитель из пшеницы, в который положили немножко копченого сыра. Ну, не отличишь! Прямо сосисочка, а вот сосисочка, сосисочка. Моя любимая. Делаю сосисочка из пшеницы, которая жарена на потрясающем костре. И ни в чем себе не отказываю. М -м -м. Вот. Если меня спросишь, ем ли я картошку из Макдональдса? Да, фри вот это. Чью? Конечно, нет. Я тоже такая, ну, конечно. Ну, расскажи этот сумасшедший секрет. Как же так получилось, что когда ты сделала видеоработу на тему худеть, это было очень смешно и интересно, было классно, но тем не менее, прошло как бы, ну, по сути, немного времени, но ты абсолютно изменилась. Рассказывай секрет чуть легче, чуть проще относиться к себе с иронией. Ирония – это прекрасное качество. Да, не так все трудно и напряженно должно быть. Мне стало все равно. Я хочу быть счастливой. Вот что мне стало не все равно. Mm -hmm. И когда ты начинаешь любить себя, относиться, ну, с большей нежностью, большим уважением, я не знаю, большим теплом к себе, оно все потихонечку выстраивается. Ты понимаешь, что ты начинаешь нормально спать. Я ложусь там раньше 12. Это, кстати, первое условие для того, чтобы похудеть. Два. Э, умеренное питание теми продуктами, что здесь. Поэтому я ем корешки, морковку, свеклу. Только то, что в этом регионе. Ну есть... приблизительно, mm -hmm. да, без mm -hmm. ананасов. Да, Потом мяса должно быть немного, либо совсем нет, я например не ем мясо. Потом умеренное упражнение. Физически неважно, Ты ходишь пешком, ты занимаешься спортом. Не нужно там, значит, час 15 минут в день достаточно. Сделай три упражнения, вы счастлив. И э, еще два фактора, которых мы все забываем. Первые три мы все знаем. Да. Но два очень важных вот фактора. Же, что же это? Э, важнейший фактор это социальная активность. Много друзей. И э, хотя бы иногда закрыл глаза и сказал себе там Привет, Наташа, как ты? Как ты? У -у -у. Сегодня. И сердце оно ответило. И это сработало. И постепенно, не спеша, э, получилось, что как-то все улучшалось, включая фигуру. Я круглыми сутками хожу по магазинам и знаю, что где висит и что модно. Так что сегодня я подберу три топ-лука в шоуруме Ольги Навродской для Натальи Могилевской. Неплохо. Оля Навродская и Наташа, они очень давно дружат. И я знаю точно, что в гардеробе э, Могилевской очень много платьев. Почему выбрала это платье, и оно мне сразу приглянулось? Потому что Наташа Могилевская очень любит глубокое декольте. Ну и орнаменты, которые сейчас модные, они такие славянские, они такие наши. Надеть каблучки, украшения, примерить улыбку. И ты королева! Когда-то на фабрике, когда я увидела э, Наталью Могилевскую за кулисами, я влюбилась просто в то, как она одевается, и хотела быть очень похожа на нее. Поэтому будем отталкиваться от того, в чем Наталья появляется на светских мероприятиях, на сцене, на концерте. Вот в последнее время это брючные костюмы. Один плюс. Во-первых, черный цвет это всегда строго элегантно а люрикс который сейчас в моде чтобы все блестело ну вы знаете да это сейчас это тоже очень модно нравятся вот эти вот вставки кожаные широкие брюки с лампасами ну, такой бы я на самом деле примерила Я очень сильно люблю, когда Наталья Алексеевна одевает короткие платья, потому что это самые роскошные ноги вообще Украины. Поэтому давайте найдем что-то коротенькое. М? Эти ноги, вы помните, когда они танцевали самбу-румбу в танцах со звездами? Ух! Красиво, красиво, когда красиво. Объясню, почему я беру именно это платье, хотя оно не такое короткое, как я бы хотела. Тут длина чуть ниже колена, но учитывая вот эти вот наши украинские вышивки, это платье-вышиванка, которое сейчас должно быть в гардеробе у каждой девушки, у каждой уважающей себя женщины, потому что это наш национальный наряд. Тоже всем возьмем. но в другой раз і для мене. Тільки у моя Профешн». Про що мріє Наталія Могилевська? З ями заґієле. Та чому не уявляє своє життя без екстриму? Парні. Я не могу. Толкайте. А? <связывая> ты воспитала таких, как э, Монатик, Тодоренко, Реал О, Барских. То есть ты сделала этих ребят. И... Я вообще начала с 2003 года. Непонятно почему, являясь молодой певицей, я вдруг... Решила. Да, начала заниматься молодыми артистами. Мы с Кузьмой сделали программу «Шанс». Это просто потребность. Преподавать, передавать знания она как будто вторая моя профессия. Mm -hmm. ну, то есть я бы точно пошла в эту тему, если бы не стала артистом. Поэтому как-то вот мне кажется, что это очень ценно. И когда вот молодежь это зашла в мою жизнь, единственный минус был для меня. У меня со всеми были контракты, я попробовала играть в бизнес. И я поняла, бизнес это не мое. Я педагог. Я человек от сердца. Вот сегодня у меня с реаложками нет контрактов. Я всех отпустила. Дантес, Олейник, Барских, Монатик. У меня ни с кем нет контрактов. Квест Пистолс даже были. Даже Квест Пистолс? <свеч> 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 вот. А, и сегодня я просто, знаешь, вот клетка, она открыта. <свеч> Моя <свеч> птица. Она вернется. Не моя, улетит. Ну вот э, все равно э, ты же девочкам подсказываешь стиль, макияж, как выглядеть на сцене, э, как себя вести в интервью, аудитории, это тоже очень важно. Ты сейчас будешь смеяться. Я говорю им самое главное, когда они стоят в кадре. Вот их накрасили, сделали, это были работа. Да. Ага. Накрашенные я говорю самое главное. Моя девочка, боже, какая ты красивая. Да. Это потрясающе, какая ты красивая. Боже, как она губки открыла! Господи, как, а, какое плечико! А ножка, ножка! И все, все они летают! Да. А, это хорошо! Вот да, женщина да. лучше всего работает. А. Ты красотка, Красавица. ты лучшая. <смех> <смех> ты человек-экстремал, тот человек, который бросается в огонь и в воду. Вот интересно, какие любимые твои экстремальные занятия? В последний раз я с 44 метров пыталась прыгнуть вниз. <смех> О, <смех> О, Господи. Вот. Она, я, просто, я простояла 40 минут, пока не сказала парням, парни, я не могу, толкайте. <смех> <смех> я сама не могла. Но это реально преодолеть страх смерти и жажду выживания. Я секунду подумала о том, что ты скажешь, парни, не могу извинить. А ты сказала, парни, ну толкайте. Только а все равно толкайте. Ты что, нельзя. Если ты уже вышел напрямую, а -а -а. надо прыгнуть. Потому что иначе это потом заноза и останется в сердце. Не смогла. Черт. Не лезь. Не надо, не иди. Но если встал уже, то прыгай. Ну что? Спонсор показа – бренд Марк. Смелые листа, креативность. Косметика, яка допоможе вражати, диктувати правила, розкрити творчий потенціал. Марк, ми надихаємо, ти створюєш. Наталія Могилевська так завела нашу дівушку блонду, що вона неочікувано для себе захотіла політати в аеротрубі. Хоча спершу вирішила випробувати цю екстремальну штукенцію на своїй подрузі. Бо вона полюбляє подорожувати, знаходити цікаві місця та ділитися емоціями про різні життєві ситуації. Поговорюють, що відеоролики Наташі Шелягіної надихають як мінімум на дві дії: купити річ та нагодувати ведучу. У мене є суперспособність. Я можу іспитувати такі сильні емоції і так ярко їх виражати, що навіть інший людина способен їх почувствовати. Я очень хочу летать красиво, и мне это важно. Обязательно. Для этого у меня есть специальное приспособление. Это очень красивый блеск, тебе он подойдет. И зеркальце, пожалуйста. Летать красивую – бажання правильне. Однако полет має быть безопасным и приятным. Тож для этого нужно пройти невеличкий инструктаж. Я вижу, вы уже готовы. Тогда мы сейчас здесь получимся принимать вот это специальное положение тела парашютистов и изучим пару жестов, которые нам нужны будут, чтобы мы общались понимали друг друга. Там будет шумно, поэтому будем общаться какими-то жестами. Здесь свой язык. Да. То есть получается, что когда человек находится в аэротрубе, там совершенно ничего не слышно и нет никакой, грубо говоря, связи. Только если что показывать на знаках. Да -да -да. Но вы все контролируете Конечно. и вы поднимаете человека по его ощущениям. То есть если человек показывает, что п не нужно, а -а -а. вы держите его на невысоком уровне, но самая главная задача ⁇ суметь держать свое тело в ровном положении на одном и том же уровне. Ну. Совершенно верно. Ребят, мне кажется, что я очень хочу тоже попробовать, поэтому подождите меня секунду, я быстро переодеваюсь и обратно возвращаюсь к вам. Хорошо? Ну, давай, давай. Невже девушка Блонда наважится на такую авантюру? Наталья Могилевская и справді велика натхненница. Почему она тебе лучше сидит в костюм? А я скажу тебе, почему лучше. Потому что за кадром я слышала, что ты говорила, что у тебя 46 килограмм, так. а вот у меня в моем случае 54. Поэтому оно и смотрится намного ага. круче. Ох уж ци девчата, заместо того, чтобы Слухать, инструктаж, вони зараз в півгодини будут вырішивать, кто з них краще. Смотрите, что нам надо: первое, что мы делаем, Печа. когда заходим туда, да, угу. не прыгать. Ни в коем случае, да, сдержаться. Мы пришли, встали вот так на коленки и легли лицом вниз на сеточку. Лицом вниз, ты поняла? девушку блонду такая позиция, трыжки засмутила. Вот в таком положении звезды. Угу. Мы вытащили. Это руки. Для тебя звезда. Прекрасно. Ручки, ножки, все, мы вот так будем Класс. хорошо лежать. Теперь главное, чтобы со всех сторон было одинаково. Мы складываем немножко в локтях, чуть-чуть в коленках тянем носочек и поднимаем подбородок. Смотрим туда, в горизонт. Класс! Усі нюанси для вдалого польоту дівчата засвоїли час відчути у реальності ефект невагомості. Перша пішла і, здається, передумала. Я точно знаю, що я не змогу цього зробити, хлопці, тому, сорі. Я пойду, я пойду. А ось друга вирішила йти до кінця. Подивимось, чи залишиться вона задоволеною. Боже, мне кажется, вот самое основное, что я почувствовала, это отсутствие собственного веса. То есть вот я какая-то такая маленькая, невесомая. Даже один раз меня, когда вот так вот перекувыркнули, я просто даже не поняла, что происходит, но мне очень понравилось. Это было так классно. Я сподіваюся, ви не забули про те, що телеканал М1 спільно з брендом Марко голосує челлендж на вражати. Заходьте на сайт телеканала М1 для того, чтобы получить более детальную информацию про челлендж. Ты сейчас вот скажи что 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 интересного что любимого что бы ты хотела может быть твой концерт который скоро будет наверное что-то я... однозначно случится же там я как никогда хочу жить mm. у меня давно не было такой жажды жить я хочу все я хочу успеха я хочу любви нежные потрясающие божественные я хочу путешествий я хочу новую одежду я хочу жить mm. то есть я не жила сколько-то лет и сегодня у меня прямо вот жажда к разному всему, что является наслаждением. Потому что на самом деле наслаждение в жизни – все. Самое прикольное – я научилась наслаждаться своим недостатком. Вот когда я гневаюсь, я понимаю, мне «Хм. есть над чем подумать. Спасибо, мой дорогой гнев, я должна посмотреть в эту сторону. Трудно объяснить, как это происходит, но я понимаю, что мои недостатки являются моими друзьями. Это очень прекрасно, что ты в чудесном а, теле, в прекрасные волосы, все это Знаешь, Что, я хочу? Ты спросила, я, что днем... я хочу? Что же ты хочешь? Я хочу снова выйти с ямой, загорелая в этих потрясающих платьях. И я хочу танцевать. Ты хочешь Если танцевать? Если это когда-нибудь будет возможно, я была бы счастлива. Это последняя вишенка на торте, которая бы сделала меня счастливой. Я тебе хотела подарить чудо-подарок. Ух ты. Он у меня здесь лежит. Что, серьезно? Вот такой красивый подарочек. <гас> а, была история у вас с Третьяком, который пытался тебе навязать, скажем так, свои чувства и любовь. И вот э, теперь я даю тебе этот подарок. Это от его него... сердце? Э, нет, скорее, Оно это, это сердце нашей программы э, «Моя профессия Телеканал «М1». Вот и самое Вы главное. намекнули, что я Золушка. Что ты Золушка? Потому что у тебя самая малюсенькая ноженька э, в нашем шоу-бизнесе, очень миниатюрная, аккуратненькая. И очень бы хотелось, чтобы миниатюрная, аккуратненькая ноженька Наташи Могилевской скорее бы одела бальную туфельку и танцевала прекрасный танец танго, румба или, может быть, какую-нибудь зажигательную самбу. Ты знаешь, я сама хочу это сделать. партнером Влада Ямой. Ну и самого лучшего, самого прекрасного тебе, Наташа, огромное спасибо За это інтерв'ю. Я страшно висімлена. Дякую. Дивіться у наступному випуску Моя профешн профешн». Блонда дізнається про все з життя Жені Галич. Лежу, значить, подалом. Как би нагішов? Да, на да. Женя Галич. Власноруч приготує смачню щупіцу. Получились імпланти. Випробує три нові екстремальні трюки на мотобайку. та проведе курс молодого татуся. Это было страшно, Ева. С вами была моя профессия и я ваша девушка-блонда. Далее будет интереснее. Побачимось.